Лидер Хизбалла Хасан Насралла официально объявлен убитым. 6 вечера, южные окраины Бейрута содрогнулись от мощного взрыва. По данным израильской разведки, в подземном бункере в этот момент находился Хасан Насралла, проводивший встречу с командирами Хизбаллы. Несмотря на то, что Тель-Авив не знал точное местоположение встречи, среди 6 возможных зданий присутствие Насраллы и его сторонников в зоне было подтверждено. В небе над районом кружил израильский разведывательный дрон, фиксируя данные. Приняв решение об устранении генсека Хизбаллы, ВВС Израиля нанесли удар. Истребители F-15 сбросили 80 авиационных бомб МК-84, полностью уничтожив объекты всех, кто находился в зоне поражения. Командующий операцией КСИР генерал Аббас Нильфарушан также был убит в результате нападения на Хасана Насраллу. Операцию армии обороны против данной организации можно считать вышедшей на стратегический уровень. На пост генерального секретаря Хизбаллы ожидается назначение Хашема Сафиудина. Отметим, что президент США Джо Байден считает убийство лидера Хизбаллы Насраллы справедливым. Хасан Насралла и его террористическая группировка Хизбалла несут ответственность за убийство сотен американцев, заявил президент США. Надо ждать реакции Ирана, кроме 5-дневного траура, и многое зависит от его способности адаптироваться и адаптировать свою стратегию к изменившемуся контексту и результатам продолжающегося конфликта. И здесь у Ирана, возможно, есть проблемы, так как высшее политическое руководство страны состоит из религиозных деятелей и судей, которые по определению догматичны, не способны адаптироваться. В состоянии ли КСИР к такой адаптации, и сможет ли он убедить Аятолл и судей в необходимости меняться, менять стратегию и тактику, поживем-увидим. Отметим, что вчера Reuters сообщал, что духовный лидер Ирана Али Хаминеи переведен в безопасное место на фоне заявления о гибели главы Хизбаллах Насруллы. Можно уверенно говорить, что Израиль начал полное уничтожение военного потенциала Хизбаллы. Если предположить, что Израиль справится и с данной задачей, то следующий этап уже военные действия против Ирана. Остается ждать, перейдет ли Израиль к полномасштабной наземной операции и как среагирует Иран. Израиль и Хизбалла, похоже, заперты в восходящей военной спирали, пишет произраильский Вашингтонский институт ближневосточной политики в SF Foreign Affairs ранее на этой неделе, но оба потеряют больше, чем выиграют от полномасштабной войны прямо сейчас. Цахал посылает сигнал своим силам о проведении крупной наземной операции в Ливане в ближайшее время. Начальник штаба армии обороны Израиля, генерал-лейтенант Герцог Халеви сообщил израильским силам 25 сентября, что израильская воздушная компания в Ливане подготавливает территорию к возможному вторжению израильских сил. Цахал готовится в частности к маневренным операциям и вхождению в города и деревни, являющиеся военными аванпостами Хизбаллы. Генерал-майор Ори Гордин, командующий Северным командованием Цахал, отметил, что израильские силы должны быть хорошо подготовлены к наземному наступлению. Кампания армии обороны Израиля в Ливане началась с атаки ракетных возможностей и системы командования и контроля Хизбаллы, и сейчас Цахал вступила в новую фазу кампании. Армия обороны Израиля призвала резервные подразделения для развертывания на северной границе. Были активированы 2 резервные бригады, 6-я пехотная бригада и 228-я пехотная, бригаду для продолжения боевых действий против Хизбаллы. Иран, Хизбалла и оси сопротивления в целом готовятся к израильской наземной операции в Ливане. По данным израильских СМИ, Цахал наблюдал, как около 40 тысяч иракских, сирийских боевиков и хуситов концентрируются на сирийской границе с Голландскими высотами. Каким образом боевики будут интегрированы в хорошо организованные и обученные силы Хизбаллы, остается неясным. Сирийские оппозиционные СМИ сообщили 24 сентября, что офицеры КСИР и поддерживаемые Ираном лидеры иракских ополченцев встретились в провинции Дейр-эз-Зор и обсудили, как ослабить давление на Хизбаллу.
Участники встречи рассматривали возможность атаки на объекты международной коалиции на востоке Сирии. Chatham House пишет, что прямой удар по Ирану может быть конечной целью израильских атак в Ливане путем эскалации конфликта до точки, когда такие атаки станут возможными. Для стран, стремящихся избежать региональной войны, существует обеспокоенность тем, что правительство Израиля может использовать атаки в Ливане как способ создать возможность для будущей атаки на ядерные объекты Ирана. Аналитики обеспокоены тем, что Израиль может решить нанести удар, независимо от результатов выборов в США. Израильская воздушная компания, судя по всему, серьезно нарушила стратегическое и оперативное командование и управление Хизбаллы. Израилю удалось уничтожить большое число старших и средних командиров Хизбаллы, включая Насраллу, что, честно говоря, меня удивило. Удары Израиля усугубили хаос внутри военной организации Хизбаллы, с которым она столкнулась после трехэтапной атаки Израиля средств коммуникации. Блестяще организованная операция, надо признать. Скорее всего, Хизбалла переживает временный организационный паралич и не в состоянии выстроить отклик на действия Израиля. Она даже не смогла избежать уничтожения военного руководства, быстро переключиться на другие способы организации командования и управления. Возможно, Хизбалла разжирела за десятилетия бессменного лидерства, что привело к застою, когда критерием отбора руководства становится не боевая эффективность, а другие факторы ничего нового или неожиданного, старо как мир. Убитые командиры имеют заместителей, которые в состоянии взять на себя командование и восстановить управление. Однако чрезвычайность ситуации на фоне военных действий может замедлить восстановление, если замы тоже разжирели, но может и ускорить данный процесс. Зависит от мотивированности и амбициозности замов. Нужно отметить, что не каждый сможет иметь такой смелости, чтобы взять на себя командование и через пару часов стать шахидом. Уничтожение оперативного командного звена помешает Хизбалле проводить и поддерживать военные кампании большого масштаба в краткосрочной перспективе, пока не будет восстановлено управление на высшем уровне. Однако надо помнить, что Хизбалла начинала как террористическая группировка, и децентрализованная активность – суть в ее природе. Ущерб, нанесенный Израилем Хизбалле на оперативном уровне, серьезно ухудшит способность Хизбаллы планировать и проводить масштабные воздушные удары беспилотниками и ракетами в краткосрочной перспективе. Сможет ли Цахал и разведка поддерживать состояние паралича Хизбаллы достаточно долгое время? В каком состоянии находятся тактические подразделения Хизбаллы? Израиль месяцами наносил авиаудары по таким подразделениям на юге Ливана, готовя наземную операцию, но каковы последствия таких ударов? Пока что Хизбалла продолжила свои атаки против гражданских и военных объектов в Израиле, но небольшого масштаба по причинам, изложенным выше. Иран и его ось сопротивления пока не ответили каким-либо последовательным или четко скоординированным образом на израильскую воздушную кампанию в Ливане. Высший совет национальной безопасности Ирана провел экстренное заседание в резиденции верховного лидера Али Хаминеи 27 сентября. Хаминеи обычно проводит заседания национальной безопасности только во время серьезных кризисов, например, сразу после убийства Исмаила Хании в июле 2024 года, убийства Касема Сулеймани в январе 2020 года. Но пока никакой внятной реакции. Подписывайтесь на наш канал и пишите ваше мнение в комментариях.